привет! Итак, обещанный обзор журналов. Нам бы хотелось начать с отечественного производителя. Украинский журнал культурного сопротивления «Шо». «Шо» – журнал, оригинально анализирующий культурные события в стране и за рубежом. «Шо» – полноцветный проект с высококачественной полиграфией, не имеющий аналогов как на отечественном, так и зарубежных рынках масс-медиа. «Шо» – авторитетный незанудный гид, своеобразный путеводитель в сфере таких развлечений, как литература, музыка, театр, кинематограф, интернет. Равноценно и интересно практически все. Но как библиотекари мы рекомендуем вам книжный дозор с Юлием Володарским «Суч Укрлит». Не пугайтесь, это означает сучастная украинская литература с Ириной Славинской и переводы с Альбиной Поздняковой. Это не объективный, не а поэтому очень интересный обзор украинских, российских и зарубежных книг. Ну и, конечно же, шоу издат. Это библиотека журнала, которая знакомит непосредственно с художественными текстами. Формат журнала в твердом переплете что впервые в Европе и СНГ. Журнал очень удобен и практичен, и этим он нам очень нравится. А вообще говорить о таком замечательном журнале дело неблагодарное. Приходите к нам в библиотеку и возьмите его в руки сами.